Привет, я София, и сегодня у нас будет обзор на новое обновление. Мы ну, это не только обзор, а все два в одном. Мы сегодня будем строить мою мастерскую. Так что, ну, а мы сначала пойдем заберем подарочек из почты. Идем забирать подарок. Так, мы уже приехали с лифта. Кстати, Мика, поздоровайся. Всем приветики! Да, кстати, это сова, которую мы приручили в прошлом видео. А это и кролик новенький, кстати. Так, ну, а я пошла пока заберу все эти подарочки, заберу пока что. Так, я пришла забирать подарочек. Надо взять тикет, талончик и все. О, добрый день, можно брать подарок? Дайте я талончик. Пунк, проходите. Так, так, забираем тебе подарочек. Вот, это животное. Вау, какие красивые. Вау, такие красивые, дура, красивые. Ну а я по его пока что до дома занесу. Давайте мы будем делать обзор. Так, первое, что у нас есть, это в разделе Заходим в полочки. И тут у нас есть так много полочек. Так много полочек, Дуже много полочек. Раз, два, три, четыре, пять. Аж пять полочек. Ну, первым мы видим только на колесиках полочку. Потом три полочки, на которых можно что-то ставить. И потом полочка, чтобы что-то ставить тоже. Так, потом мы переходим в раздел с картинами. Тут у нас есть картина, типа, не трогать. Потому что такая вот картина. Кстати, вы могли заметить, она у меня над кроватью висит, вот эта вот картина. Потом колор, чтобы подбирать нитки, я так понимаю. Вот так, дальше. Потом есть такие вот, ну, я как сказать, я не знаю, как это называется, картинки. Дальше, ну, это все, короче. Потом у нас всегда на стене полочки раздел. И тут у нас есть аж, аж три полки, что-то вот велика потому что такая вот заляпана, и вот такая вот на весна что такая штучка. На весна и штучка, и полочка в кляксах. Потом в ковриках нам добавили два таких красивых коврика с яблочком, кстати, великий, и с палитром, и с палитрой тоже великий. Потом мы сделали шкафы, нам добавилось такие вот великий стеллаж. Ну и это примерно все. А тут, а в чем разделе нам ничего не добавили. Переходим в раздел ванны. тут нам ничего не добавили. О, а тут нам добавили вот такие вот на стены штучки. Сейчас такие вот на стены. Потом такие вот на пол клякса, раз, клякса, два. Дальше вот такие вот на стены кляксы. Ну, это и все. Потом сюда переходим. Тут ничего нам не добавили. Тоже. А тут нам добавили вот такие вот сыненькие полотенечко. В чем разделе нам ничего не добавили, а в чем нам тоже ничего не добавили. Переходим в раздел в кухне. В холодильниках у нас ничего не добавили, а в столах нам добавили вот такие вот стол. Потом, Ого, потом грязный стол. Есть такие а, чистый столик. О, потом в стульях нам давали вот такие вот стулья. Вот такие три стула. Один такой высокий, потом такие на колесиках. И потом еще какие-то непонятные. В еже нам добавила мечо от напитках Нам добавила кофемашину и вот такие чайничек. такая, это кофемашина, а просто вот такая вот, ну, для кофе штучка. Тут нам ничего не добавили, а в чем разделе нам добавили вот такие вот, вот штучки, баночку еще нам добавили. Вот такую вот штучку, вот такую вот бутылочку и еще вот такую вот кружечку. Потом переходим в раздел «Залы». Тут нам добавили вот такие вот вот такие и кресло. Тут нам ничего не добавили, а тут нам добавили вот такую вот штучку. Подушка в виде гумки, потом подушка в виде карандаша. Потом у нас такая вот ваза дальше у нас такие вот штучки непонятные. Потом нам больше ничего не добавили. В чем разделе, в чем разделе нам добавили вот такую вот лестницу. Потом у вот нас такие вот собачку. Дальше мольберт. Есть такая вот штучка непонятная, какая -то. Потом в разделе с, с растениями нам добавили вот такие от растения. На весна и на колесиках. Потом вот такую вот вазочку. Дальше вот такие кофейные растения, можно сказать. Букет, дуже красивый, кстати. Ну и все. Потом тут нам добавили, в освещении нам добавили вот такую от лампы, лампу. Там вот, так вот лампу. потому что такую вот лампу. Дальше нам добавилось вот такие вот ракушки, чи кристаллики, не знаю, как это называете. кольцевую лампу, беленькую такую вот лампу. О, дальше нам добавилось вот такой вот светильник, ну и это все. Потом, разделить... потом в тем разделе нам... А, не, нам добавили, по-моему, все вот эти вот штучки. Потом в том разделе нам добавилось вот такие вот ну я, кстати, компьютер. Кстати, кто не знал, тут в тем стаканчику стоит стилус новый тоже. Так, потом нам добавил стакет вот вот микрофон, новый телефон. Смотрите, какие на нем картинки. Так, дальше у нас... Потом у нас идея вот такая вот камера. Есть такая клавиатура вместе с планшетом. Дальше в разделе в таком разделе нам добавили такие картинки, которые при нажатии можно замалевать и скамкувать. В том разделе нам добавили линии и кусты, кусты понятно. Потом сам же стилус. Далі дві таких картинки, які можна принажати і замальовувати і скамкувати. Там нам додавали гумку, ось такий от лічний днівник, я так розумію. Там ножик, стругачка, ну як сказати, ось така от коробочка з мівками, ну, штучками. І коробка з мівками. Потом в чем разделе нам добавили вот такие вот такую рамку для картины, вот такую рамку для картины, и ось такую рамку для картины. А потом нам добавили сами картины, вот, чтобы выбирать колеры. Потом нам вот такая дуже красивая картина. там Мона Лиза и как девочка с дрожжем, как девочка с дрожжем и вот этот веночек у нас есть в такие боки. Потом, потом в чем разделе нам ничего не добавили, а в чем разделе нам добавили много чего. Вот такие вот чтобы малювать. Типа. Тут можно выбирать красочку, малювать. Вот также выбрать толщину. Также выбрать толщину краски. Потом тут можно все напечатать. Потом тут можно стирать еще вот так белым. Закрасить, и оно не будет ничего видно. Дальше тут можно выбирать, например, вот такая штучка. Ой. Такая штучка, типа чтобы так быть. Дальше вот так вот кисточку. Потом вот так вот по белику кисточку. Потом, потом нам добавили вот такие вот картины две. Потом в вот таком вот разделе с, такой машинкой нам давали еще вот такие вот картины. Потом вот такой вот кусок глины. На нажимать, тут получите всякие такие вот штучки. Потом клею. Сами же, сами ныть сами нитки, потом ножницы, вот такую штучку типа для глины, потом нам добавили вот так, такие вот кусок глины и тут у нас будет такие вот яблочко и чтобы у нас было дуже прикольно можно открыть эту машинку, то есть поставить и у нас так сразу будет уже доставать с таким же крашеным. Потом нас вот, вот банку краски, маленькие баночки краски, потом машинку, потом нас вот, такую вот штучку, из какой можно шить одежду настоящую. Потом, потом у нас два разные банки с краской, потом я какую штучку для краски, по-моему. Потом э, нам добавили еще такие от манекен, типа. Это у нас тут нам, нам добавилось еще такое, чтобы получалась ваза. И типа вот такую вот штучку что включаешь, и она типа просто крутится. Потом э, у нас э, вся вот штучка, как я не понимаю, что это. на СЦ. И вот тут вот такой вот кусок глины, и такой получается гусеница. Потом Потому что такая штучка, там разные инструменты. Потом мол, коробочка с краской, кисти, палитра, золотая краска, стыльная краска. И потом нам ящик с нитками добавили. И в чем разделе это все. Потом в чем разделе нам ничего не добавили, в чем нам тоже ничего не добавили, а в обоях нам добавили вот такие вот обои потом вот такие обои дальше нам добавили такие, такие обои потом нам добавили такие обои потом с кляксами нам добавили обои а в, а в разделе с полом нам добавили вот такие пол такие полы дуже классный потом вот такие пол замазанный пол ну и это все что ну и это все, что нам добавило. А мы будем переходить к обустройству моей мастерской. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!